Давайте мы <связи> есть предложение, обсудим каждое решение. И примем. Давайте. Потому что 100 мнений, а правильное решение одно. Конечно. Я предлагаю, послушай, мне сказать следующее. Как мы зарегистрировали? Мы уже в акциях, мы этого человека очень хорошо знаем, в акциях принимаем, и он, ну я не буду говорить там, хорошее... Отрицательная стороны я, мы я знаем кто? Да. Кто ну, главное мы знаем uh, знаю, uh, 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 мы потребуем чтобы нам, нас услышали до трех часов если нас не слышат встает вопрос есть ли нам смысл тут находиться или дежурить по очереди я считаю смысла нет тогда мы готовим уже массовую акцию для того, чтобы сюда прийти, как себе домой. И мы должны, помимо этого, провести подготовительную работу, объяснить <как> товарищу, что он вместе с нами, он не может быть оторван от нас, что мы не идем кого-то что-то отбирать. Мы находимся у себя дома. И мы также будем требовать, чтобы он тоже поддерживал нас. Потому что мы все заинтересованы, чтобы в этой стране, наконец-то, навести порядок, хоть, хоть какой-то. А чего-то надо отталкиваться. А именно территориальным громады. Это именно есть тот толчок, который позволит нам. Короткие сроки, что-то сделать, запустить формат. Довожу до вашего сведения: земля разбазарится, какие разбазарит. Строки продолжают, продолжают. Коммунальные тарифы растут, растут. Как остановить? Коммунальная, Коммунальная власть власть. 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 Разворовали, разворовали, мы не знаем, Долговая чего. яма, ждем транша очередного. И нигде никакой отчетности. Поэтому, вы рассказываете с ну, 2010 -го года о территориальной громаде. Да друзья, друзья, где ваша громада один, да. была, когда друзья, мы сейчас все лапу сосуды. Друзья, друзья, вот чтобы не я говорили. Я расскажу вам, где. Откройте сайты, посмотрите. У меня мой Майдан друзья, именно с 2010 -го друзья, года друзья, начался. Давайте так, И 9 рука. месяцев а палатки в 2010 году были? женщина возле детского мира. Друзья, вот мы собрались, чтобы решить. Государственный вопрос, который те э, лица не хотят решать. Поэтому все, кто тут собрался, я надеюсь, вы тоже заинтересованы, чтобы ну, здесь никого не обвинять, что а где вы были, а где вы были? А чтобы принять какое-то решение, чтобы это из изменить эту ситуацию в корне. Поэтому мы здесь находимся, не жалея живота своего. Поэтому я прошу вас. Не надо никого обвинять в том, что здесь кто-то что-то врет. Здесь никто ничего не врет. И здесь все люди пришли бескорыстны. И здесь все, напротив, патриоты. А если вы это сомневаетесь и ставите под собой, то вы скажите конкретно, как вы думаете. — Вы вышли. — Конечно. — А здесь, э, Давайте. Сказали начале акции 2010 -го года, сейчас. сказали, что это сделалось от мэрии, да еще и сомнений. — Да уже сейчас тысячи сейчас... — Давайте конструктивно. Что Делайте, делать, что-то делать. Они десятки. рассказывают вы сделали, вы сделали, вы сегодня да, сделали первый шаг? Но, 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 но было? Мы вам об этом все знали. И, и не сегодня, а 2 нет, числа, 2 числа, вместо елочки, да, понимаете, сидели публично, здесь, так. и э, собрали ну, чиновников и наклоняли к Конституции. Друзья, а есть два предложения. Вот я общался уже. Либо мы по очереди, здесь находится и меня, друг и ждем ответа до упора. Либо мы в три часа уходим, и, и, сюда приводим уже людей, сами в другом качестве. Уже будем на свои места. Есть bass. еще одно предложение. Есть еще одно предложение. если кличка нету и неизвестно, когда он будет, есть замы, который этот вопрос элементарно решает. Мы что сколько письма к любому заму который занимается властностью. Как раз она по Вот и все. Она решает этот вопрос, она должна быть. Старостенка, она есть. Да, <flaws yapa> самое что когда мы были, это самое, что будем ждать его месяц, да, за бумаги будем ждать. Мы же здесь будем, на самом деле три месяца, да, четыре. Ты Вы не ты там был, да, было бывает полосы, Сейчас мы до сих пор туда идем. благодаря звучкам, мы не сейчас то самое то, что я говорил, без звучек я дважды

сколько так мы еще будем делать? Вот это я могу понять. У нас сегодня четко установлено время. Три часа. Поэтому стоит вопрос, что мы делаем после трех. Есть два предложения. Если у тебя есть третье предложение, давай сейчас, предложения, мы сейчас, да, сейчас я еще предложение, можно еще делать два. Не в можно в, сделать. Конкретно при, предп... при, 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 предложение. Сейчас, тихо, тихо. Подойти в приемную, пускай позовут, пускай кучка придется так видеть. И все, наверное, Лично да. Друзья, Лично то, научный. что мы находимся, это уже ЧП города Киева, а может быть и всей Украины. Он не просто должен, он обязан уже быть здесь. Больше того, у нас есть информация, что он в смысле, а может и не находится здесь, понимаете? Поэтому давайте мы этот вопрос вообще об этом не говорим. Предложение. Если нет личка, и совершенно очевидно, что можем мы его абсолютно не дождаться, и месяца два и три неизвестно. Канарах, Витая, нет, можно нет, У меня есть третье предложение. Подождите, я кое-что выслушаю. Сейчас немедленно брать это письмо... Друзья, тихо, немедленно брать это письмо и идти к его замам, которые явно на месте, и принимать решение, заставить именно этих людей, которые являются его заместителями. Сейчас, Верните, вверх, вверх, пилот, сейчас что тихо! тихо. Байдер, байдер, байдер. Байдер. Байдер, байдер. Знаете, если вопрос только в что некие собираться о а, группе ц... инициативной вот, то есть такое помещение этаж... а, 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 на улице Михайловской или Чиновники погоджуются а, на это помещение, так что тут питание а не Мало того, просто бегать с письменными от зама к заму, но мы усадим. Нет, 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 смотрите. Друзья, друзья, тихо. Я это просто это расскажу предысторию, вы да, не да, знаете, да, я да, просто да, скажу, да. все знают, поэтому... Значит, был меморандум Нет. летом, подписал ключик, где он всячески будет, у меня есть, мы это приложили, всячески будет способствовать развитию территориальных да. громад летом. Дальше инициативная группа обратилась с письмом, чтобы выделили предложение. Как бы отказа не было. До Нового года 22 -го числа мы тоже обратились к личку, мы обратились к Крезику, чтобы нам выделили помещение. Больше того, мы были лично у Готы, у Готы и он нам сказал, что, у первый, этаж, да, у что первый этаж здесь первый этаж, выделяется специально под территориальные громады. После Нового года, когда мы провели сантехнику, вдруг, вдруг, когда мы пришли 4 жилье... Прошу прошу Володимир Віталійович, ну, Віталій Володимирович приїхав. Я не знаю, буде він зараз, не буде, йому не зараз доповідає про це, але я вас ставлю курс, що він тут зараз є. Це Олег Олег не пішов, так? Ні, ми стояли, ми розмовляли, курили, я сам особисто бачив, що він поїхав. А ти увіриш, будемо буде Так, Бо він залишився, щоб доповісти, а я піднявся, щоб оповісти вас деякий коментар, шановний. Я хочу дозволити собі деякі коментар, значить, щоб не було ніяких сумнівів, чому саме це приміщення і ніяке інше. Тому що ту проблему, яку піднімає ініціативна група неуповноважених осіб, а свідомих громадян, які добре знають законодавство, об'єднались по всій Україні саме в площину конституційного вибудовування держави, що не було створено до сьогоднішнього часу. І оці представники депутатського корпусу зрозуміли, що зараз архіважливим питанням є самоврядування. І без участі громадськості ніяч, ніяка комісія по місцевому самоврядуванню, яка створена з трьох осіб депутатів, не може займатися цією проблемою самостійно, а саме громада вирішує, а вони допомагають, щоб цей процес був прозорий, конституційний, і не дай Боже ніякий нелегітимний, неправовий і е, будь-якими методами. Значить. Тільки це приміщення раз і нам погодились. Питання полягає тільки в строках надання цього приміщення. Я так зрозуміла. Тобто ми чекаємо, наполягаємо і запрошуємо вас до нашого гурту для того, я вже щоб тут цей був є, Може не в моєму фейсі, як ви кажете, але я вже саме було на Києва на сьогоднішній день. Для тих, хто не знає, саме борона Києва, це мабуть ще єдина і само було. На сьогоднішній день повністю дублює і контролює, і учасує, і приймає участь в усіх заходах правоохоронних органів в Києві з, з метою запобігання корупційних дій. На сьогоднішній день у нас і бійців батальйону Айдар під Арельшому знаходиться близько 10 людей на абсолютно вимушеному звинуваченнях. Бійців самооборони близько 100 людей, в цілому по Україні, в Києві близько 20. Понимаете, То, когда мы говорим про территориальные громады, то, скажем так, жодна громада без самозахисту існувати не сможет и не может. Скажите, что вы, что вы конкретно за это время добились? я, глава голова, я голова громадской организации Деснянского района территориальной громады. территориальная громада? Территориальная громада. Да. У вас в Деснянском районе был такой завод, Він називався Хімволок, каже це так. В нього був такий піонерський табір. Ви щось про це знаєте? Бортниче. Зараз на цьому таборі знаходиться наша база підготовки бійців. ОТО. Тобто зараз там готуються спеціальні групи, які сьогодні досить-досить до, до, успішно воюють на переговорі. Так от, щодо корупції. той табір готували на приватний сектор забудови. Там є 18 приміщень, тіше, тіше, але ми позволили. Примусово виводилися з бюджету під, під приватизацію. Ми ну, повернули з бюджетом, зараз знаходиться військова частина офіційна. Це є таке нагальник і дуже швидкий, те, що зараз вам відомо бо то ваш резерв. Ми зараз дуже займаємося. У нас набрали спортивні клуб. Кажете? кажете зараз про проблему ДСА. Вот, хорошо. Тор, «Тор, а что мне бесприятнее, конечно. Но Три, Бо, минула, ти, талан, минула, ти, у меня же немає его номера телефона. Пришла вот банда, которая сейчас обернулась. Сколько у вас легких организации? Сколько вас не делали чи хто? Ні, треба доручення. В Київ. А якщо вона їде в Київ, то доручення не треба ніякого. Друзі, підлагай, подождати. Шановна громада, ще раз кажу, Олег Куявський. Уповноважений працівник мерії, який пішов О, до он Віталія, он за ним, щоб вести його сюди. Він Так що вже ваші кати, вже тримайте свій статус. Я не вас не прошу. Не на, прощу. на, я на, не знаю. на, поговори. Сергій Кубі. Так.